Так. Всем привет, ребят, на моем канале Стоит Меч Horror Game. Сегодня у нас обзорчик на метель. Да, я сейчас покажу вам все главы. Давайте, ну да, мы в клетке. Берем отмычку. Что это за лаги такие жесткие? Так. Электронным замком. Значит, тут нужно отрубить электричество, я понял. Допустим, не это же? Нет. Так, ребят, тут... Чего? Теперь. Мне нужно маньяка призвать. Ладно. С Аланом разобрались. Я тут долго сейчас водиться не хочу, поэтому такой рундорчик. Переходим к следующей главе. Теперь за Элли играем. Так, что тут ничего. Болтом. А это так тяжело болт оторвать. Ну, понятно, открутить там, не знаю. Придумать что-то. Зачем возиться? О-о-о! И я не знаю. Переходим к следующей главе. Дальше у нас Юджин. Ну, тут легко. Отмычки тут нет. Ну, супер, что я могу сказать. Нету отмычки. Ну, как раз вовремя. Ну, реально, когда я обзор начал делать, и нету отмычки. Тут псина, как вы можете заметить. Я вспомнил. Так. Должна быть полететь отмычка. Да. Открываем. Конченая псина, которая нас спалила. Ах ты тварь. Иди отсюда. Ну, нормально. Ну, считайте, это нормально? Ладно. Переходим к следующей главе. Во-первых, если там разота меня за ногу не схватила. Теперь Адель. Тут мы ее должны спасти. А то, что мы всегда разбираемся сами. А тут нужно спасать. Ой. Я случайно. Я не знал, что это газ, я честно. Ладно, кому понравился этот ролик, кстати, лайки, подписывайтесь на канал. Мы будем прощаться. Всем пока-пока, ребят. Были на канале Стоит Меч Horror Game. Всем пока-пока.